И снова здравствуйте! Сегодня у нас Portage, Дворец. Как обычно, задиры, стук, бряк. Побрякивает, постукивает. На дворе у нас весна уже. Скоро начало апреля. И выпало снега по колено. Как обычно. Так, что тут у нас? Горит чек. Пробег 74 тысячи километров. Почему чек горит? Сейчас посмотрим. 14 год. Ну что, все как обычно. Задиры. Как я понимаю, минус температура, опять забрякало, стучало. Сейчас будем разбирать, смотреть, в каком состоянии. Навесное, ГРМ, распредвалы. Ну, в общем, все, насос, вкладыши, галена. По поршням, в принципе, понятно. 0,5 росточка, тут уже без вариантов эти моторы наши. Так, меньше слов, больше дела. Давайте будем приступать к работе и все это дело показывать вам. Разбираем автомобиль. Так, защелки целые, шланги все остались целые. Внутри мотор, я бы не сказал, что чистый для этого пробега. Особенно передняя крышка, ну, насос, да, снизу видно, сколько она горящая. Ошибка у нас, ребята, по выпускному валу, по муфте. Это больная тема у них. То есть я свел метки, еще посмотрел, перескока цепи не было, тютелька в тютельку, все. Единственный момент, это у нас больная тема, проворачиваешь шпонки на муфтах. То есть, скорее всего, ну, сейчас разберем, посмотрим, скорее всего, провернула выпускную муфту. Это надо будет обязательно проверить, ну, для пущей верности еще надо будет клапана посмотреть, в этом может там действительно все в щи разорвало сетку и порвало, и поэтому муфта не работает. Но скорее всего шпонка провернута. Цепь не вытянута, велосипедная цепь стоит, эти долго очень ходят. Натяжитель практически не вышел, как новый стоит, поэтому оставлять будем. Менять только натяжитель, скорее всего, и башмак натяжной. Судя по всему, катализатора там нет, я честно не смотрел, но крепления бокового уже болта не было, то есть это снималось все дело. Посмотрим, есть он там, нету, пока не могу сказать, не заглядывал туда. Убираем ГРМ, достаем распредвалы, достаем ГБЦ, смотрим на цилиндры. Работаем дальше. Кстати, антифриза, ребят, в автомобиле тоже не было. Ребят, ГБЦ у нас снято. Катализатора здесь нет, как я и говорил. Все 4 цилиндра одинаково абсолютно закрыты. Стучали все поршня. Ну, слышно было, что прям такого отчетливого одного звука громкого не было. Все 4 почакивали. Так оно и есть. Распредвалы целые, как я и говорил. Провернула муфту на выпускной звезде, поэтому метка, поэтому ошибка и горела по ней. Выпускная муфта меняется у нас, сеточка целая ВВТ. Так, ну что, достаем блок. Здесь у нас все отодвинуто, все разобрано, как раздатка мазанная. Достаем блок, разбираем, смотрим на колено, вкладыши. Разобрали полностью мотор, лежит на столе у нас, все посмотрели, все, что необходимо. Давайте начнем с блока. Первый, второй, третий, четвертый. Абсолютно как под копирку, все одинаково задраты, плюс-минус одно и то же. Ну, на 5 росточка выйдет, естественно, это хорошо. Блок кривоват, свесы идут на сливе масла. Будем фрезу делать и растачивать 0,5. Далее, коленвал пробежали с микрометром, все шейки в размере, но по ним видно, что они не потерты, ничего. Сама поршневая, это у нас второй цилиндр. Вкладыши, как обычно, стоят протирающиеся, будем ставить нормальные. Это у нас первый цилиндр. Маслица подлетала, вкладыши то же самое. Я говорю, как под копирку, все абсолютно одинаковые. Это у нас третий. Такая же история. Кольца чистые, ребят, но масло при этом подкидывало. Хотя, скорее всего, просто эта перекладка была уже. Это у нас четвертый. Одинаковая история. Поршневая, естественно, будет новая. Вкладыши шатунные, коренным вопросов нет, даже группу видно. То есть трогать мы их, естественно, не будем. Кто-то говорит обновить вкладыши. Я такого понятия не знаю. Обновить мы меняем только то, что необходимо. Вкладыши — это та деталь в моторе, которая может пройти и миллионы, 2, и 3, и 4. Если хорошее масло и вовремя его менять. То есть хороший масляный фильтр, хорошее масло. Прямого контакта колена с вкладышем нету. Если нормальное масло, износу этих вкладышей нет. Не считая вот этого вот говна, которое стоит с завода, непонятно из чего оно сделано. Коренные не трогаем, насос в порядке, цепь в порядке. В общем-то, здесь такого сверхординарного, другого ничего нет. На этом пока все. Сейчас оставляем список работ, список запчастей, отправляем клиенту на согласование и будем приступать к ремонту данного двигателя. Ребят, снова всем здравствуйте, пришло время собирать у нас Portage. Синий, все готово, блок у нас расточен, свеженький хон, все красиво, сделана фреза. Все отмыто, все чисто. По поршням у нас 4,5 соток зазор, поршня у нас стейкинг, кольца НПР будут. Сейчас будем проверять зазоры в замках колец, то есть там должно быть 2,5 десятки обязательно. Если нет, то надо подтачивать.
Отмываем шатуны в мойке, промываем колено спиртовыми очистителями, промываем, продуваем, чтобы не было ни пыли, ни грязи. Полуподдон, поддон отмытый. Также у нас сделаны отверстия под форсунки. Сейчас будем устанавливать их, укладывать колено и запрессовывать поршневую. Потом уже покажем вам готовый результат. Что нам потребуется? Нам потребуется задний коренной, прокладка между блоком и полуподдоном и прокладка под маслоприемник. В принципе, все. Вкладыши, естественно же. Как-то так. Давайте будем приступать. Промеряем шатуны обязательно, чтобы они были ровные, не вытянуты. И собираем мотор. Работаем. Блок у нас собранный и готов к установке. Ребят, все проворачивается одной рукой. Нигде ничего не дожимаю. Все хорошо и замечательно. По кольцам подравнивать ничего не пришлось. Шатуны имеют правильную форму, ничего нигде не вытянуто. Это радует, конечно же. Вкладыши стали четко, по зазорам в районе 5 соток в шатунах. Колечко новое, естественно, коренной новый, прокладка под маслоприемник. Сейчас снимаем с гуся, ставим пластину для автомата и будем все это дело монтировать на автомобиль. В общем-то все без сюрпризов. Слава богу, пока на эти моторы есть 0,5 хорошие кольца. Претензий к ним не имеется. Ничего не скажешь про 2-литровые, про 1,6. Кстати, вот многие говорят, когда у вас будут моторы Капа 1.4 Солярис Rio свежего поколения. Пока их не было, но появился у нас Пиканта с 1.2 Капа мотором. Ребят, с запчастями на него, конечно, вообще трэш. Ремонтных поршней мало, колец тем более мало, комплекты прокладок вообще дефицит. Цепь там каких-то тоже денег невменяемых стоит. Ну, в принципе, надежный мотор, но если ремонт будет, то он дорогой. Как-то оно так. Сейчас будем вот его тоже собирать. Расточили. Все готово к сборке. Ну что, приступаем к установке этого мотора. Ставим пластину для автомата и монтируем все на автомобиль. Ребят, блок установили. Раздатку поставили на место. Промежуток привернули. По раздатке там было, в принципе, хорошо промазано все это дело. Трубку прокинули. Первый, четвертый у нас вверху. Поверхность обезжирена. Шпонку направляющую обратно поставили. Бублик проворачивается. Все нормально. Нигде ничего не зажало. Здесь маленько продули, промыли. Было, мягко говоря, пыльно. Мягко говоря, нормально говоря, грязно. Так. Все предельно понятно. По головке. Каталика нет. Там стоит резонатор уже врезанный. Клапана все притерли. Раковин минимум было, сальники заменили. Ну, регулировать, слава богу, здесь не надо. Здесь стоят компенсаторы, будем их менять в сборе. По свечам зазор нормальный, не загоревшие они. Не знаю, когда их меняли. Это еще раз надо менять по регламенту иридиевые свечи, потому что по зазору сложно по ним смотреть. Они сгорают очень долго. Именно по пробегу надо все это дело менять. Головка сама по себе ровная. Фрезу не делали, старую прокладку полностью очистили, убрали, обезжирили обезжиркой до скрипа. Тогда прокладка приклеится хорошо. Болты мобиловская смазка промазали, как обычно. По краям будем вот эти вот слабые места промазывать герметиком. Прокладка сама, естественно, у нас корейская, оригинальная. Никакого Китая мы ставить не будем, это беда. Они бегут. Брызгаем клеем, вот эти слабые места, про которые я говорю, постоянно сопливит на всех моторах. Что здесь, постоянно такое масляные пятна есть. В этом страшного ничего нет, но, к сожалению, так оно и есть. Болты головочные находятся далеко от уголка, поэтому вот эти вот места постоянно сопливят. Сейчас, пока протягиваем головку, собираем здесь по максимуму, то есть трубки можно ставить, стартер, кое-какие датчики и так далее. На часок работы есть. Приступаем. ГБЦ протянули, установили распредвалы, новые гидрокомпенсаторы у нас стоят. Здесь по максимуму собрали, установили ГРМ. К цепи, к башмакам вопросов не было, поэтому оставили их. Выработки нет, цепь не вытянута. Поставили только натяжитель от НД мотора и, естественно, муфту, которую провернула новую. Естественно, оригинальная, естественно, корейская. Все везде натянуто, все везде по меткам стоит. Поверхность обезжирили. Сейчас в насос ставим новые колечки, новый сальник передний. Все это дело промазываем герметиком и устанавливаем ее. Клапана ВВТ промываем, сейчас ставим на место их. И, в принципе, осталось не так уж и много, навесного здесь немного. Через часок машину будем запускать. Работаем дальше. Автомобиль, ребят, мы полностью собрали. Масло, антифриз залили. Антифриза не было в бачке, он полностью был пустой. Масло клиент свое привез, его залили. Воздушный свежий стоит, дроссель помыли. Из коллектора слилось грамм 700 вот этого эмульсии с маслом. Это больная тема вот этих моторов на НД, НБ.
когда удаляет кат, масло помаленьку копится во впускном коллекторе. Бывают такие моменты, что едешь, когда, скажем так, неактивно на машине катаешься, а потом в какой-то момент просто газ в пол нажимаешь, и сзади вылетает клуб дыма. Это не признак того, что мотор умер там и так далее. Люди многие пугаются, когда удаляют катализаторы на этом автомобиле. Это именно из-за того, что копится маслица помаленьку с эмульсией, потом вы резко нажали газ, его оттуда всосало, выплюнуло, и дальше все нормально. То есть здесь тоже, судя по всему, на машине активно не ездили, потому что масло с эмульсией было практически полный коллектор. То есть я перевернул оттуда, как побежало. Промывать все это дело устали. Ну, слили, сейчас он пустой. Так, ну что, вышел ремонт у нас в районе там 130 тысяч, чуть меньше 130 за все про все под ключ, за все материалы, работы и так далее, расточки, антифриз. Обкатка 3000, не более 3000 оборотов через 500 километров, 200-500 заменить масло, масляный фильтр, потом раз 7000 менять. По маслу в данные моторы вообще 5.20 я советую не гуще заливать на зиму нулевку, потому как компенсаторы, муфты, они вот именно вот этого мотора любят жидкие масла гораздо тише, они работают на жидких маслах. Чем гуще масло, тем громче этот мотор, грубее работает, это тоже факт уже установленный. Также следить за частотой радиаторов, ну это я уже говорил, да, чтобы не было локальных перегревов. И раз 7000 делать ТО масло, масляный фильтр и воздушный обязательно. Как-то так крепления выпуска не было. Что еще тут? Да, вроде бы все. По навесному вопросу тоже никаких не возникло. Давайте будем запускать и слушать, как он у нас заработает автомобиль. Первый запуск. Это мы заталкивали зажигание. Тут включено у нас. Климат включаем. Давление есть, аккумулятор есть. Ну что, пробуем? Так, все, давление пошло. О, руль горячий. Так, где у него подогрев? Ага, подогрев включен. Выключили подогрев. Греется по всему ободу. Из-за обогрева руля руль потом через там короткий промежуток времени просто-напросто облазит. Из чего сделана кожа на корейцах, я не знаю. Это не кожа, это какая-то хрень, которая облазит там за 20, 30, 40 тысяч километров. Так, запустился, работает ровно, все хорошо. Сейчас будем греть, прогревать. Смотри, чтобы нигде ничего не капало, не бежало. После этого уже ставить защиту, и автомобиль можно выдавать. Пробег у нас 74, скромненький, 2014 год, полный привод, автомат. Так, всю информацию сказал, давайте послушаем снаружи, да закончим. Оп. Работает тихо, работает ровно, самое главное. На этом мы заканчиваем видео, ребят. До новых встреч, до свидания. Обслуживайте свои автомобили вовремя, и все будет нормально.